пятницу США вынуждены были официально отреагировать на нападение российских дронов на Польшу, поскольку по требованию Польши состоялось заседание Совета Безопасности ООН. Задачу исполняющего обязанности посла США в ООН Дороти Ши усложнил президент, который в четверг ближе к вечеру бросил журналистам у Белого дома фразу, что, может быть, российские дроны случайно там оказались. Однако Дороти Ши явно неудобно было однозначно придерживаться такой версии, поскольку сама Польша твердо заявила, что российские дроны были направлены в польское воздушное пространство намеренно. В результате она сказала, что неважно, намеренно или не намеренно российские дроны оказались в воздушном пространстве Польши, но это эскалация. Россия должна такие эскалации прекратить, вести себя ответственно и вернуться к переговорам. Правда, Дороти Ши сказала еще, что США будут защищать каждый дюйм территории НАТО, но не осудила Россию за агрессию против Украины. Можно сказать, выступление оказалось в стиле, чтобы и волки были сыты, и овцы целы. И этим разительно отличалось от выступлений представителей Великобритании, Франции, Словении, Дании, Латвии, Южной Кореи, которые называли все вещи своими именами. В субботу в 7 часов 15 минут утра по времени Восточного побережья 47-й президент опубликовал твит, в котором сообщил, что направил письмо лидерам всех стран НАТО. Сразу следует заметить, что такое письмо отсутствует на сайте Белого дома. Не привел президент и копию письма на бланке Белого дома, поэтому направлял ли он его на самом деле неизвестно. Как бы то ни было, Трамп написал в твите, что готов ввести значительные санкции против России, если и когда все страны НАТО прекратят покупать у России нефть, а также введут таможенный тариф от 50 до 100% на импорт из Китая. Трамп написал, что это будет, цитирую твит, «большая помощь в прекращении этой смертельной, но нелепой войны. Китай имеет сильный контроль над Россией и даже власть над ней. И эти мощные пошлины разрушат эту власть. Это не война Трампа, она бы никогда не началась, будь я президентом. Это война Байдена и Зеленского. Я здесь только для того, чтобы помочь остановить ее и спасти тысячи жизней русских и украинцев. 7118 жизней погублены только на прошлой неделе. Безумие! Если НАТО сделает так, как я говорю, война быстро закончится, и все эти жизни будут спасены. В противном случае вы просто тратите мое время, а также время, энергию и деньги Соединенных Штатов. Спасибо за внимание к этому вопросу. Дональд Трамп, президент Соединенных Штатов Америки. Конец твита. Можно было бы оставить без комментариев эту войну Байдена и Зеленского, нелепую войну. Трамп повторяет это не в первый раз. Возможно, он даже уверен, что если бы он был президентом в декабре 2021 года, то принял бы ультиматум Путина. Ну и, естественно, он точно знает, что если бы он был президентом 24 февраля 2022 года, он не оказал бы Украине никакой помощи, и у Украины не было бы оружия, чтобы воевать, и она должна была бы подчиниться его теории из политики XIX века. Есть большие страны, у них есть желание, а меньшие страны должны выполнять любые желания больших стран, в том числе о ликвидации меньших стран. Но вернемся к санкциям, нефти и тарифам. Среди 32 стран НАТО есть только 3 страны, продолжающие покупать российскую нефть. Это Венгрия, Словакия и Турция, возглавляемые идеологическими союзниками Трампа Орбаном, Фицо и Эрдоганом. Более того, Турция и Эрдогана в настоящее время занимают 3-е место в мире после Китая и Индии по объемам покупки российской нефти. И, соответственно, Турция и Эрдогана являются 3-м по значимости спонсором российской военной машины и российской экономики. 70% потребляемой Турцией нефти – это российская нефть. Более того, Турция покупает в России не только нефть, но и нефтепродукты, при этом она является самым большим их покупателем в мире, опережая здесь даже Китай. 26% российского экспорта нефтепродуктов приходится на Турцию. Здесь и далее приводятся данные КРИА, Центра исследований энергии и чистого воздуха, неправительственной исследовательской организации. Кстати, украинские удары по российским нефтеперерабатывающим заводам не только создают проблемы с топливом в России, но лишают Россию возможности производить нефтепродукты на экспорт.
Только в марте 2025 года Турция заплатила России за сырую нефть более $2,5 миллиардов. В течение 2024 года Россия получила от своих продавцов нефти примерно $6 миллиардов налогов с доходов от экспорта нефти в Турцию. Это все деньги, финансирующие военную машину Путина. Венгрия и Словакия вместе импортируют из России примерно такое же количество нефти, как и Турция. Риторические вопросы. Если предположить, что Трамп действительно написал письмо лидерам 31 страны НАТО о том, чтобы они перестали покупать российскую нефть, то при чем здесь 28 стран, которые эту нефть не покупают? Как они могут повлиять на 3 страны, покупающие российскую нефть? Когда Трамп был искренним, когда сочувствовал Орбану, что Украина взорвала нефтепровод «Дружба», просил Орбана передать его сочувствие Фицо и негодовал в связи с этим взрывом, или сейчас, когда требует от стран НАТО перестать покупать российскую нефть? Если бы 47-й президент действительно хотел, чтобы его идеологические союзники Эрдоган, Орбан и Фицо перестали покупать российскую нефть, не проще ли ему было бы говорить с ними об этом? Говорить не перед телекамерами, а говорить, чтобы достичь результата. Может быть, он просто к этому результату не стремится вообще? Предложение 47-го президента о том, чтобы страны НАТО ввели таможенный тариф от 50 до 100% на импорт из Китая, и его уверенность, что это поможет остановить войну, более чем сомнительно. Трамп ввел 50% таможенный тариф на импорт товаров из Индии и из Бразилии, но они не только не перестали покупать российскую нефть. Индия после введения этого тарифа увеличила импорт российской нефти. И Бразилия продолжает ее покупать, как и покупала. Из этого следует очень простой вывод. Таможенные пошлины на импорт товаров из страны N вообще никак не влияют на политику страны N. Покупка российской нефти Китаем, Индией, Турцией, Бразилией – это прежде всего политика. Покупка российской нефти в Венгрии и Словакии – это тоже во многом политика. Хотя расследователи различных видов международной коррупции, вероятно, могли бы пристальнее проследить, как перераспределяются деньги от продажи нефти именно этим 2 странам. Трамп уже попытался ввести 145% таможенный тариф на импорт из Китая, но вынужден был от этого тарифа отказаться, снизив его до 30%, поскольку Китай ввел свои тарифы в ответ, запретил своим авиакомпаниям покупать американские самолеты, но главное, прекратил экспорт в США редкоземельных металлов, от которых американская промышленность, в том числе оборонная или военная, очень зависима. В этих условиях призыв к странам НАТО ввести таможенные тарифы на импорт из Китая – это обыкновенный популизм. Дипломатия вообще не делается через твиты, она не делается и в виде публичных телешоу. Дипломатия – это то, что происходит за закрытыми дверями. Когда дипломатия подменяется шоу, а твиты – это разновидность шоу, то изначально понятно, что цели достичь чего-либо реального такая дипломатия не имеет. На уходящей неделе 47-й президент еще раз продемонстрировал свою любовь к диктаторам, уделив особое внимание белорусскому диктатору Лукашенко. Трамп направил в Минск своего представителя Коула и передал самопровозглашенному белорусскому вождю и путинскому вассалу личное письмо, в котором он написал, что он вместе с Меланией молится за здоровье Лукашенко, а также передал в подарок запонки с изображением Белого дома. То, что в Беларуси освобождены 52 политзаключенных, конечно, хорошо. Но освобождены не за красивые слова. Трамп обещал возобновить работу посольства США в Минске, а главное, США сняли санкции с белорусской авиакомпании «Белавия». Эта авиакомпания вряд ли станет летать в США. Для нее остается закрытым воздушное пространство ЕС, а дорога в США лежит через него. Но снятие санкций позволяет проводить техническое обслуживание 8 самолетов Boeing 737 и покупать новые самолеты американского производства. И это серьезная лазейка для России, чтобы покупать запчасти для своих самолетов, а может быть и для того, чтобы покупать и брать в лизинг новые самолеты, оформляя их как самолеты Bell Avia. Рисователей схем того, как все это делать, найдется достаточно.
Снятие санкций с Белавии – очень тревожный сигнал. Это создает опасный прецедент и открывает потенциально опасные возможности обхода действующих американских санкций для России. Опасность прецедента еще и в том, что у Путина политзаключенных не меньше, а больше, чем у Лукашенко. И попробовать торговать ими с Трампом в обмен на отмену санкций он тоже может, если захочет. До конца истории под названием «Страх. Трамп в Белом доме», название книги Боба Вудварда, изданной в 2018 году, осталось 1224 дня. Один день. Спасибо всем, кто просмотрел и прослушал. Берегите себя и своих близких, берегите друг друга, помогайте друг другу. Здоровья всем. В конечном итоге то, что происходит в мире, зависит от нас. От того, боремся ли мы со злом, делаем ли добро, остаемся ли просто наблюдателями, ждем ли пассивно и верим, что кто-то где-то что-то решит за нас, или боремся со злом и делаем все возможное, чтобы победило добро. Мы не должны допустить того, чтобы зло победило. Победа зла будет означать конец мира, в котором мы живем. Допустить этого мы не можем, особенно сейчас. Копирайт Игорь Эйзенберг. Ну и как всегда, друзья, пишите, откуда вы смотрите и слушаете Рашкин Репорт. Спасибо всем, кто уже это делает. Всегда интересно читать, откуда нас смотрят. Подписывайтесь на Рашкин Репорт в Ютубе, ТикТоке, Телеграме, Facebook, Threads, Substack, Mastodon и Blue Sky. И огромное спасибо всем, кто финансово поддерживает Рашкин Репорт на платформе Patreon и напрямую здесь, в Ютубе.